В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел дерьмо. Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Какого черта? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись!
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка.
Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Моя нога! Что за шум? А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай.